Добрый день, дорогие друзья! В этом видео я вам расскажу о том, как заполнять колесо жизненного баланса. Это небольшая видеоинструкция, где вы можете смотреть видео и выполнять действия, и по окончании просмотра этого видео вы получаете заполненное колесо жизненного баланса, и вам так будет удобнее. Вы можете сделать паузы, можете каким-то образом поразмыслить над своими состояниями. И в целом это видео направлено на практическое применение колеса жизненного баланса. Итак, начинаем. Я вас приветствую на канале LongSwim. Подписывайтесь на наш канал, пересылайте это видео друзьям, знакомым. И сейчас я вкратце расскажу о колесе жизненного баланса. Колесо жизненного баланса представляет собой 8 сфер. Каждая из этих 8 сфер играет очень большую роль в жизни каждого человека. В некоторых наработках указывают больше сфер, чем 8. Я считаю, что 8 сфер более чем достаточно для того, чтобы пытаться их улучшить. И самое главное в колесе жизненного баланса – это баланс и хорошее взаимодействие между сферами и то стабильное состояние, которое вы получаете в результате работы над собой. Что нужно для того, чтобы заполнить колесо жизненного баланса? Вам нужно взять блокнот, взять ручку или карандаш и нарисовать вот такой вот круг и разделить его на 8 частей. Самое главное здесь не эстетика, самое главное, нужно понимать, что существуют равные части, но с какой-то из частей нужно начать. Мы предлагаем вам начать с самой главной сферы вашей жизни, это отношения и семья. Оно находится здесь между цифрами, если по часовой стрелке 6 и условно, грубо говоря, 7. Вот такой вот сектор. Дальше следующий сектор мы рассматриваем. Это друзья, окружение. Следующий сектор – здоровье и спорт. Следующий сектор – личностный рост. Дальше идут деньги. Следующий сектор – карьера и бизнес. И следующий сектор – духовный рост и творчество. Последний сектор – это яркость жизни. Заполнив все эти сектора и подписав, здесь вы уже можете понимать, что сектора подписаны, и я сейчас по мере того, как мы будем вместе с вами одновременно заполнять каждый свой сектор, буду давать описание и задавать вопросы, как вы его оцениваете. Традиционно в колесе жизненного баланса каждое из состояний в каждой сфере оценивается цифрами от 0 до 10. Из них 0 – это состояние, которое не развито, не присутствует или не удовлетворяет, и 10 – это самое высшее состояние, когда вы всем удовлетворены, все вас радует, все, как говорится, находится на пике вау-эффекта. Есть какие-то показатели, которые находятся в середине. Я вам предлагаю немножко упростить цифровые данные в сторону состояния и немножко расскажу о состояниях. В каждом из сфер вашей жизни у вас присутствуют 3 состояния. Мы их называем: первое – это нестабильное, если цифровой диапазон этих состояний от 0 до 4. Если цифровой диапазон от 4 до 8, мы это состояние называем стабильным, очень уверенным, и состояние с числовым диапазоном 8-10 мы называем очень стабильным. И сейчас расскажу о том, как характеризуются эти состояния. В начале, если мы оцениваем от 0 до 4 свое состояние, это нормальная оценка состояния, где вы еще не уверены в себе, у вас там нет конкретного плана действий, как вы будете действовать в этих состояниях, у вас много размышлений, каких-то хороших мыслей, но вы еще не приняли какого-то решения, как вы будете делать. То есть попереживали, но ничего не сделали. По мере того, как вы поняли, что вы хотите в каждом состоянии, какое состояние для вас комфортно, интересно или полезно, вы переходите в следующее состояние, которое характеризуется цифрами 4-8. 4-8 – это состояние, в котором вы чувствуете спокойствие, у вас есть баланс между делами и эмоциями,
В этом состоянии, скорее всего, вы больше отдохнете, мобилизуетесь, у вас будет какой-то заряд энергии и умеренные действия, не на пределе своих возможностей. Из состояния 8-10 вы можете себя увидеть как бы с состояния, когда вы переполнены энергией, состояние, при котором вы добились что-то из того, что запланировали, не обязательно все, вот может какой-то проект или какая-то задача доставила вам максимальное удовольствие и в целом там очень сильно повлияла на ваше состояние. Правило заполнения состояний следующее. Первое. Мы идем от состояния стабильных в сторону нестабильного и задаем себе вопрос. Скорее всего, я нахожусь в этом состоянии или давайте рассмотрим состояние вот это, может, оно будет лучше. О чем это говорит? Это говорит о том, что если бы мы пошли от состояния нестабильного 0,4 и нам что-то не понравилось, мы бы не смогли рассмотреть состояние более точное, допустим, стабильное 4,8, и таким образом ошибочная диагностика состояния ведет нас к неправильному планированию, ну и, соответственно, вы немножко затягиваете балансировку своего колеса жизненного баланса, немножко тратите энергию не туда и достигаете тех результатов, ну, с большим или с очень маленьким опозданием. Поэтому сначала задаем себе вопрос, цифра 8-10 соответствует моему состоянию, немножко задумались, словили внутренние ощущения, если отвечаете нет, значит нет, опускаемся на состояние 4-8. Если мы себе отвечаем, что скорее всего есть признаки состояния 4-8, но они какие-то нестабильные или вы оцениваете как очень нестабильные, ну тогда можете там смело ставить оценку на уровне 4, и 4 оно попадает и в категорию нестабильное состояние, и стабильное состояние, но нужно смотреть больше, как вам, больше по ощущениям. И состояние 0,4 – это когда вам это состояние не устраивает или для вас несет какой-то негативный оттенок, можете ставить цифру 0, это там большое поле для деятельности, для того, чтобы перевести состояние в какое-то менее управляемое и потом более стабильное и достичь какого-то энтузиазма. Состояния чем отличаются? Они отличаются степенью вашего влияния на это состояние, также желанием это состояние исправить в сторону больше комфорта или пользы. Там для себя можете выбрать любые критерии. И если вы уже примерно понимаете как бы методику заполнения колеса жизненного баланса, давайте рассмотрим первую сферу, я даю краткую характеристику, и потом мысленно проработав 3 состояния, вы для себя методом исключения поймете, в каком состоянии вы находитесь. Итак, сфера отношения семья – это отношения двух людей, которые испытывают симпатии друг к другу, которые любят друг друга, которые находятся в постоянной близости друг от друга, каким-то образом планируют совместное будущее, ну и переходят постепенно от состояния симпатии в состояние, скажем так, образцовой семьи. Из этого состояния вот семья и отношения, дети вынесены в сторону друзья и окружения, и на это есть 2 большие причины. Во-первых, дети могут быть от разных браков, что, соответственно, несет какую-то вот разную оценку. Это могут быть дети, которые повзрослели, им, допустим, уже там 25-30 лет, и, соответственно, их уже проще оценивать именно как близких друзей в другой сфере и больше сосредоточиться на сфере, которая для всех знакома и, надеюсь, очень-очень важна. Неважно, сколько времени вы находитесь в отношениях, неважно, сколько лет вы находитесь как бы в браке, вам важно сейчас оценить ваше личное отношение, и каждый из вас, если вы заполняете колесо жизненного баланса как бы вдвоем, каждый заполняет свой диапазон цифр, сам оценивает или сама оценивает свое состояние, потому что состояние находится в большой или маленькой как бы динамике. Наша задача, чтобы вы пришли к тому состоянию, которое для вас является комфортным с точки зрения длительности в нем нахождения. Оно комфортное с точки зрения влияния вашего на это состояние и с точки зрения пользы, которую вы видите от этого состояния, если вы перейдете от, скажем так, от нестабильного состояния в стабильное.
Итак, мы прояснили, что такое у нас семья и отношения, и задаем себе вопрос, могу ли я оценить это состояние на диапазоне от 8 до 10, где 8 – это как бы состояние, при котором я имею желание рассказать о своей истории там, любви и отношений окружающим людям, 9 – это состояние, при котором вы не скрываете вот той счастливой жизни, которая у вас сложилась, и 10, когда вы хотите быть как бы примером и сказать, что, ребята, в этой жизни есть большая любовь, я нашла или нашел это состояние, и я готов как бы утверждать, что любовь прекрасна. Думаем 1-2 минуты. Если понимаете, что у вас здесь сомнения, и вы имеете высокие требования к себе, или говорите, я не готов выносить там свою личную жизнь в публичную плоскость, и не готов рассказать о своей истории успеха в социальных сетях, спускаемся в следующее состояние. Диапазон этого состояния 4-8. Это состояние стабильное, характеризуется следующими вещами. Вам легко и комфортно друг с другом находиться. Вы отдыхаете вместе, у вас есть какое-то общее видение на развитие ваших отношений, вы легко реализуете то, что совместно задумали, вы легко восстанавливаетесь, скажем так, вечером с удовольствием возвращаетесь в семью, в эти отношения, они для вас представляют ценность, вам на ближайшее будущее все понятно и предсказуемо. Задумались 1-2 минуты, или тот, кто смело ставит цифры, и мы уже определяем ваше состояние как стабильное. Если кто-то на этом промежутке 4-8 не готов ставить утвердительный ответ, опускаемся на нижнее состояние. Это состояние 0,4 как состояние нестабильное. В этом состоянии нет ничего страшного. Какая-то часть людей постоянно находится в этом состоянии и не может сдвинуться. Для кого-то это состояние является привычным, потому что там присутствуют так называемые эмоциональные качели. То люблю, то ненавижу. Планирую что-то делать, завтра не планирую это делать или жду подходящего момента. Это состояние, в котором присутствует очень-очень много планов, очень много надежд, очень много намерений, но очень мало действия, потому что вы для себя, в силу своего перфекционизма, не знаете, с чего начать, вы не понимаете, насколько это важно делать вдвоем, или ждете подходящего момента, когда вот это вот должно случиться. Вот это состояние называется нестабильным. Итак, отношения и семья – первый сектор колеса жизненного баланса. Отметили, пожалуйста, состояние, и цифры можете указать, номер этого состояния, подсказывать не буду. Делайте записи, в конце видео уже расскажу, как взаимодействует это состояние и какие шаги мы можем сделать так, чтобы это состояние больше вас радовало. Следующая сфера – это друзья и окружение. Здесь нужно рассмотреть весь комплекс вашего взаимодействия. То есть это ваши родные дети, неродные дети, родственники, ближайшие, дальние родственники со стороны супруга, супруги, знакомого, любимого человека. Всех их рассматриваете. Далее рассматриваете друзей, с одной стороны, с другой стороны, и оцениваете это состояние, опять же, с верхней точки, то есть друзья из отношений. Можете ли вы рассказать о своей истории успеха от взаимодействия с вашими родственниками, друзьями на уровень цифр 8 или 10. То есть у меня все хорошо, считайте, что у меня сложилось идеальное состояние, я готов делиться своей историей успеха, или я готова делиться своей историей успеха. Если вы отвечаете «нет», ничего страшного не произошло, спускаемся на следующее состояние, которое называется стабильное. Оцениваем это на цифры 4-8. И для себя стараемся уточнить, это ближе, допустим, к 4 или ближе к 8. Постарайтесь здесь в отношении друзей и окружения не цепляться за какие-то последние случаи, которые, допустим, вас расстроили или порадовали. Ваша задача просто для себя понять, то есть эти состояния являются для вас
предсказуемые, управляемые с вашей стороны, то есть все зависит от ваших усилий, или вы ждете усилий со стороны вашего окружения. И еще раз постараюсь как бы наполнить состояние, то, что присуще вам длительное время. Вы эти состояния можете оценить как бы каждый день, то есть, допустим, один день вы оцениваете как стабильный, следующий нестабильный, и вот за месяц, за 30 дней, если у вас состояние стабильное присутствует там больше, чем в 50% случаев, ну, мы можем как бы условно это отнести к тому, что у нас состояние стабильное, предсказуемое, ну, там, не самое плохое. Если вы отметили вот эту вот сферу, вами оценивается как 0,4, то есть вы еще не пытались выстраивать там глубокое взаимодействие между вашими друзьями, родственниками и знакомыми, здесь как бы возникает конфликт интересов между разными группами. Те, кто родственники хотят что-то одно, но не всегда отвечает вашим критериям. Друзья и знакомые с вами вступают в более активное взаимодействие, но вам не нравится та роль, которая вам отведена, или вам не нравится тот результат, там, та победа, как будут поделены плоды победы. Ничего страшного в этом нет. Вы для себя оцениваете это состояние с точки зрения планирования ваших дальнейших действий. Почему? Потому что колесо жизненного баланса – это переход от нестабильного состояния в сторону стабильного. Когда вы что-то планируете, это планирование ведет вас к каким-то действиям, которые для вас являются легко реализуемые, и таким образом вы уже живете гармоничной жизнью, разносторонние, и у вас нету перекосов. Вот одна сфера очень сильно развита, а вторую сферу вы не считаете нужным развивать, или не получается ее развивать так, как вам бы хотелось. Итак, заполнили сферу друзья и окружение. Она тесно связана с вашими отношениями и семьей. И если вы хотите какую-то краткую характеристику, нужно как бы понимать, что у вас семья и отношения должно находиться в более стабильном состоянии, чем друзья и окружение. Только в этом случае вы будете уже четко понимать, чего хотите от друзей и окружения, или друзья или окружение, если здесь будет перекос, стабильное состояние, а здесь нестабильное, то друзья и окружение будут оказывать очень сильное влияние на ваш выбор любимого близкого человека, а также на динамику развития этих отношений. Рассматриваем следующую сферу – здоровье и спорт. Чем характеризуется эта сфера? Эта сфера характеризуется тем, что вы занимаетесь своим здоровьем с медицинской точки зрения, то есть наблюдаетесь у врачей-специалистов, если у вас есть какие-то заболевания, держите их там под контролем, чтобы они не переросли в какую-то неправильную фазу или там не стали хроническими. И здесь достаточно легко идентифицировать свои состояния. Если вы, допустим, по медицинской точке зрения там, регулярно обследуетесь, обращаетесь к врачу, у вас складываются доверительные отношения со всеми специалистами, вы понимаете, что происходит с вашим организмом, тогда ваше состояние оценивается как более высокое, более стабильное. Но не будем нарушать как бы методику. Оцениваете ли вы свое состояние здоровья и спорта на уровень 8-10, то есть готовы ли поделиться историей успеха. Если не готовы поделиться своей историей успеха, значит мы уже, вероятнее всего, находимся в состоянии 4-8, то есть состояние стабильное. Вы спортом занимаетесь регулярно, по мере вашей возможности. Вы не загоняете свой организм в какие-то предельные состояния, когда вам нужно работать или там трудиться или заниматься спортом на износ. Если чувствуете, что вы не впадаете в состояние хронической там, физической усталости, то это состояние 4-8. Конкретику скажут ваши цифры, оценивайте это просто искренне, вот что первое пришло в голову. Если вы получили ответ, что ваше состояние здоровья, ваше состояние медицинское не позволяет утверждать, что это состояние стабильное, опускаемся на состояние 0,4. Это значит, что вам нужно спланировать, сколько времени вы будете уделять медицине, то есть заниматься с врачами, чтобы ваш организм был всегда в тонусе, и сколько времени вы готовы уделять спортивной работе, то есть больше проводить время в спортзале или самостоятельно заниматься спортом, или насколько вам важны именно спортивные результаты, которые выше той формы, в которой вы сейчас находитесь.
В состоянии 0,4 очень важно для себя отметить, нужны вам какие-то спортивные результаты или не нужны. Или, возможно, вы не пробовали такие спортивные результаты и готовы попробовать. И главное, чтобы вам это было как бы комфортно, не напряжно, не вносило какую-то суету в предыдущие сферы. Ну, вот, то есть ждите того момента, когда все должно сложиться. Итак, мы здоровье и спорт отметили для себя на какой-то цифры, и если у вас состояние 0,4, состояние нестабильное, не стоит паниковать, это очень частое распространенное явление именно вот для этого сектора, потому что, ну, объективно посмотрите, не все регулярно занимаются спортом, не все регулярно уделяют внимание своему здоровью. Задача перейти в состояние стабильное, то есть выделить то время, которое необходимо для поддержания вашего здоровья, необходимо выделить на реабилитацию лечения необходимое время, найти тех специалистов, которые будут вам нравиться, и вот этих вот небольших шагов будет достаточно, чтобы состояние вашего здоровья находилось в стабильном состоянии. Переходим к следующему сектору, сектор личностного роста. Если вы заметили, прошло немного времени, а мы уже рассмотрели 3 сектора. Это означает то, что мы диагностике своего колеса жизненного баланса можем уделять время примерно 1 раз в месяц. Ну, это занимает от получаса до часа, и объективно, внимательно можем смотреть на свои показатели. И здесь задача не критиковать, не терзать себя за то, что у вас есть какие-то секторы, в которых есть нестабильное состояние, а определять те секторы, в которых вы вот готовы приложить усилия, и вы прилагаете усилия, ваше состояние становится на 1 пункт выше, на 2 пункта выше, и таким образом постепенно вы выравниваете свое колесо жизненного баланса, но именно в том комфортном режиме, который приемлем для вас. Итак, личностный рост – это все, что связано с вашим обучением, профессиональным, с расширением вашего кругозора, все, что связано с вашим пониманием удовольствия от обучения, от получения новых знаний, навыков. Итак, состояние 8-10 имеет здесь небольшую особенность. Состояние 8-10 вы уже не только получаете знания, но уже готовы что-то преподавать. Неважно, это маленькому кругу или большому кругу. Важна ваша готовность умело систематизировать ваш жизненный опыт, знания, которыми вы владеете, вы готовы поделиться так, чтобы для кого-то стать мотивацией, для кого-то стать экспертом, а возможно и наставником. Состояние 4-8 вы проходите обучение и регулярно применяете полученные знания на практике, или находите эти знания полезными с точки зрения мотивации, или вы эти знания трансформируете в какие-то конкретные действия, и очень-очень даже замечательно, если вы вот эти знания применяете в повседневной жизни, в других сферах, и делаете это естественно, ну, так вот зашло, вот инсайт такой, вот инсайт получили, и все оно сложилось, вот по полочкам разложилось. Состояние 0,4 – это нестабильное состояние. Вы знания получаете под воздействием внешних факторов. Вообще вот нужно отметить, что состояние 0,4 у вас действие происходит под воздействием внешних факторов, а не исходя из вашей внутренней потребности и мотивации. В этом нет глобально ничего такого плохого или неправильного, но вот получаете знания, у вас какая-то есть зарегулированная сфера, в которой вы работаете. Вы получаете знания, потому что вот жизнь так сложилась, и вам нужно эту тему изучить больше, чтобы снять стресс, или получить эти знания для того, чтобы чувствовать себя востребованным или воспринимать мир по-другому совершенно. Итак, оцениваем наше состояние с позиции 8-10. То есть, если у вас намерение преподавать или нет намерения преподавать, если вы чувствуете, что намерения преподавать нету или не преподавали, тогда переходим на следующее состояние 4-8. То есть, применяете ли вы полученные знания на практике, или вам было достаточно того, что вы получили как бы знания, погрузились в атмосферу как бы новых знаний, у вас увеличился
кругозор, вы познакомились с приятными людьми, но ничего, как правило, не поменялось и так далее. Или время не пришло, или не было такой необходимости. Мы оцениваем состояние как 4-8, то есть не применяйте знания, значит, опускаемся на уровень, условно, 4 и оцениваем состояние как 0,4. То есть это состояние чем хорошо? Тем, что вы можете сделать какой-то небольшой мониторинг образовательных программ, которые есть там в вашей доступности, в вашем городе, в нашем населенном пункте, или выбрать какой-то дистанционный курс и совершенно не спеша его пройти от начала до конца, и для себя уже понять, вот для меня что важно, получить эти знания или эти знания начать применять на практике. И вот состояние 0,4, вот это эстетика получения знаний, это тоже замечательная тема. Вы получили знания, получили эстетическое удовольствие, побывали в рядах тех, кто получает знания, нашли новых единомышленников. Это тоже, шаг вперед, но есть еще больший шаг, когда вы те знания, которые получили, начинаете применять в своей повседневной жизни. Скажем так, креатив в различных сферах, он применим и в повседневной, в рутине. Это добавляет эстетику в ваше окружение. И со временем вы поймете, что эстетически ваш вкус стал лучше. Это тоже шаг в состояние 4-8. Следующее состояние – деньги. Надеюсь, вы не утомились и обсуждаем самый важный сектор, который для каждого, особенно в периоде до 30 лет, является животрепещущим. Всем хочется иметь стабильную работу, постоянный доход. Но давайте заглянем чуть-чуть вперед. Кроме основного постоянного дохода у вас возможен дополнительный доход. И дополнительный доход связан всего лишь с одним фактором. О вашей экспертизе, о ваших знаниях, о ваших хороших навыках очень мало людей знают, поэтому если вы приложите какие-то рекламные усилия для того, чтобы люди узнали, какой вы классный специалист, у вас обязательно появится дополнительный доход. Состояние 8-10 связано с тем, как вы можете инвестировать свои заработанные и сбереженные деньги. Какие инвестиции вас больше всего привлекают? Какие инвестиции вы готовы освоить в какой-то сектор, где есть большая привлекательность, большая рентабельность, или вы рассматриваете деятельность, связанную с деньгами, с инвестированием, то есть те проекты, которые вы хотели бы попробовать, пускай это будут краткосрочные проекты, но самое главное, вы получаете тот финансовый результат, который показывает, что вы можете быть компетентны и результативны в другой сфере. С пониманием состояния в секторе деньги мы разобрались. Теперь давайте пробовать. Здесь немножко пробовать проще, потому что здесь очень яркие, четкие критерии. То есть состояние 8-10. Если вы хоть раз пробовали инвестировать, если вы понимаете, какой бизнес, какое дело вы хотите развить, если есть у вас какая-то давняя мечта, которую вы уже готовы реализовать, у вас есть план в деталях, тогда это состояние 8-10. Пускай план не реализован. Если вы не инвестировали, но у вас есть какой-то один доход, дополнительный заработок один раз в год, тогда вы ставите здесь состояние 4-8. Вы уже знаете, что вы можете получать какой-то доход. Есть люди, которые могут платить вам деньги, но это не входит в ваши планы. Допустим, не хотите иметь какой-то дополнительный заработок. Возвращаемся к предыдущей сфере личностного роста. Рассмотрите, пожалуйста, заработок в сфере преподавательской деятельности. Возможно, кому-то нужен такой наставник, как вы, с умением, скажем так, с юмором рассказать о своем предыдущем жизненном пути, то есть стать мотивационным наставником для тех людей, кто двигается в этой сфере, или это будут какие-то друзья, родственники, знакомые, для которых важен ваш опыт, и которые в вас видят именно харизматичного человека, который для них является примером. Итак, если вы осматриваете свое состояние на уровне 0,4, имеете только основной постоянный доход, состояние 0,4 в деньгах оценивается как состояние тоже нестабильное, но здесь не нужно рассматривать, что деньги вот-вот закончатся, они не закончатся, потому что вы будете получать ровно столько, сколько стоит ваша экспертиза и насколько вы хотите быть
публичным человеком. В состоянии 0,4 вы можете планировать как бы свой доход, но вы можете задумываться на том, чтобы привлечь какие-то дополнительные инвестиции, чтобы прорекламировать, допустим, себя, или переучиться на какую-то дополнительную профессию и попробовать себя в разных как бы сферах. Переходим в состояние карьера и бизнес. Здесь уже для многих все просто и понятно. Вы работаете, имеете какую-то специальность, вы занимаете какую-то должность, у вас есть какая-то доля ответственности, вы понимаете границы этой ответственности, вы хотите там расти, делать карьеру в этой компании, в другой компании, а может у вас получается работать в нескольких компаниях. Все это сфера карьеры и бизнес. А состояние 8-10 здесь оценивается, у вас есть уже дополнительный бизнес, вы легко совмещаете работу и какой-то свой пассивный или активный бизнес. Вам понятны цели в своей профессии, вам понятны цели в бизнесе, у вас этот бизнес не вызывает каких-то волнений, как бы дополнительных, ну, скажем так, задействования вашего времени, то есть все здесь благоприятно. Если вы чувствуете, что благоприятно здесь не получается, или у вас желания рассказать об этом бизнесе, о своей истории успеха как бы нет, опускаемся на состояние 4-8, состояние стабильное, то есть вы имеете намерение или выстраиваете какой-то свой бизнес, это попытка уже реализовать свою экспертность за пределами своей специальности или той отрасли, в которой вы работали. Сейчас вот в настоящее время, на момент, как записывается ролик, в любой стране есть такие благоприятные возможности, когда вы можете рискнуть не очень большой суммой, потратить не очень большие деньги и попробовать организовать какой-то свой бизнес, который будет вам приносить какую-то эстетику, а возможно и какие-то дополнительные дивиденды или доходы. Состояние 0,4 в сфере бизнеса – это просто ваша работа, вы работаете по своей специальности, у вас есть какой-то свой режим работы с выходными, с праздничными днями, с моментами, когда вы востребованы, то есть некоторая сезонность, или когда сезонность не дает вам вашей задействованности. Ну, то есть состояние 0,4 – это состояние нестабильным нельзя назвать, это состояние, в котором вы можете планировать все, что вы считаете как бы нужным, ждать благоприятного момента, но здесь ваши потенциальные возможности, ваших знаний, ваших навыков, они не задействованы. Плавно переходим в состояние духовный рост и творчество. Духовный рост и творчество, он пересекается с вашей физической формой, и должно быть гармоничное развитие и духовной сферы, и тела. Сейчас у нас самая главная задача – оценить свое состояние. Я вот рассказываю вам в не очень быстром темпе. Конечно, тот, кто примерно понял правила, уже может быстренько запомнить колесо жизненного баланса, оценить свои состояния. Но здесь главное не оценка состояния, а немножко размышления над каждым сектором своей сферы с пониманием, как вы его хотите развивать. Потому что если вы понимаете, что вы хотите развить, какое состояние хотите достичь, как оно будет благотворно отражаться на других сферах, вы поймете, что потихоньку что-то меняя в каждой сфере, вы получаете в целом по всей своей жизни заметное улучшение как эмоционального плана, ну и какие-то полезности, которые вы можете как бы уже пощупать, потрогать руками. Итак, в сфере творчества самое важное – заниматься своим хобби, своим любимым делом на регулярной основе. Регулярная основа – это может быть раз в год, 2 раза в год. Ну и очень-очень замечательно, если своему хобби будете уделять время как минимум 1 раз в месяц. Состояние 8-10 характеризуется тем, что вы здесь перенаполнены так называемыми эмоциями положительными, как бы у вас уже столько силы и энергии, что вы этой силой и энергией готовы поделиться. Состояние 4-8 – это вы имеете желание и возможность расширить как бы свой кругозор в сфере как бы духовной ценности, чем вы вовлечены как бы сейчас. Многие спрашивают, а вот у меня может быть интересно на одном этапе жизни
к этим духовным ценностям, потом как бы к другим. Конечно, это возможно. Самое важное здесь понимать, что это вас вовлекает, это вас стимулирует, это дает вам какую-то внутреннюю точку опоры внутри себя, не во внешних обстоятельствах. Это значит, что ваше хобби и ваши духовные ценности между собой как бы гармонируют, нет вот этого вот эмоционального дискомфорта, или я этим займусь, или этим выбор не существует. То есть вы одновременно занимаетесь и как бы своим духовным развитием, во что вы верите, что вас воодушевляет, то есть все, что связано с наполнением и воодушевлением. Сфера, если оценивается на 0,4, оценивается как нестабильная, это значит, вы просто не выделили время для своего хобби, но у вас есть как бы все средства для того, чтобы этим как бы заняться. Не стоит здесь как бы унывать. Еще раз повторюсь, задача состояния 0,4 для того, чтобы спланировать то, что вы хотите, определить, что вам нравится, вот чем хочется заняться, к чему тянется душа. Итак, оцениваем сферу духовного роста и творчества на уровне 8-10. Если вы четко можете для себя сказать, что я переполнен силами и энергиями, окей, рассматриваем сферу личностного роста, где вы можете поделиться своей историей успеха. Рассматривайте параллельную сферу карьеры и бизнес, куда вы можете применить избыток сил. Вот именно вот здесь вот в карьере и бизнес вдохновение дает как бы второе дыхание, дает вот дополнительный рывок, которого не хватало вот среди рутины. Если вы оцените состояние духовного роста и творчества на уровне 4-8, здесь для вас важно понимать, что вы здесь отдыхаете, набираете сил, то есть это тот момент, когда вы не допускаете разряда своего там душевного состояния до там 10% заряда, а вот на уровне 50% заряда вы включаете свой генератор энергии, генератор вдохновения, заряжаете свою батарейку, и вот этой вот энергии вам хватает на все сферы жизни. Состояние 0,4 в сфере духовного роста и творчества характеризуется таким пониманием, как эмоциональные качели. Вот 0,4 – это всегда эмоциональные качели, то есть то хочу, то не хочу, то люблю, то не очень нравится. Ненавижу, наверное, в сфере творчества, наверное, слабо, наверное, найдет свой оттенок. Вот нравится, хочу заниматься, или не очень хочу заниматься, или не хватает времени. Вот это состояние 0,4. Это состояние, скажем так, эмоционального выгорания или истощения. Если вы будете заниматься любимым делом, у вас состояние эмоционального выгорания постепенно со временем как бы пройдет. Вам важно понимать, что при ранних признаках эмоционального выгорания вам нужно обратить внимание на эту сферу, прокачать ее, заняться любимым делом и не допускать такого состояния, при котором вы чувствуете опустошенным себя длительное время. Итак, переходим в следующую сферу. Яркость жизни. Яркость жизни – это насколько вы счастливы в этом состоянии, восприятии как бы жизни. Есть основной критерий в яркости жизни. То есть, если вы чувствуете, что жизнь перестала вас радовать, и вы хотите в этом обвинить кого-то из ближайшего вашего окружения, можете провести такой небольшой, но очень такой жесткий эксперимент, дистанцироваться от своего любимого человека или от любимой женщины на период недели или две. Если понимаете, что яркость жизни от этого не улучшилась, но уже четко даете ответ, что виной это был не тот человек, который вы называете любимым, дистанцируйтесь от своих друзей и окружения и начинаете понимать, что или друзья окружения вносят вам такой вот негативный опыт восприятия жизни, или они передавливают вас своими проблемами, или действительно они не виноваты в вашей шкале жизненной ценности, яркость жизни не приносит вам какую-то как бы радость, и это состояние называется 0,4, состояние эмоционального выгорания. Вам нужно
еще раз вернуться к тому состоянию, когда вы жизнь воспринимали как яркую, замечательную, и все было хорошо, прям вот сделать список тех моментов, которые вас радуют. Это может быть отдых, чтение книг, это может быть нахождение в каком-то месте, это может быть нахождение в каком-то состоянии. У каждого своя история, пишите, пожалуйста. Кстати, об этом можете поделиться в комментариях под этим видео. Мы постараемся дать вам какой-то мотивационный текст для того, чтобы вы вышли на новый уровень своего состояния и достигли состояния в яркости жизни 8-10. Есть у нас такое искреннее желание, чтобы каждый внимательно посмотрел на свой пройденный путь и посмотрел на этот пройденный путь не только с точки зрения того, что было все насыщенно и тяжело, и неправильно, а были и яркие какие-то моменты, были какие-то праздники, и эти праздники, они тоже достойны того, чтобы мы о них часто вспоминали, и чтобы это бодрило. Итак, состояние яркой жизни 8-10. Вы о своей жизни готовы поделиться своим ближайшим окружением, с ближайшим любимым человеком, то есть все, что связано с моментом делиться какими-то хорошими намерениями, искать в этих намерениях единомышленников, делиться просто теми эмоциями, которые переполняют, не держать их в себе. Состояние 4-8 в яркости жизни. Вы имеете какой-то свой план, как справляться с препятствиями, как справляться с радостью. То есть у вас есть какой-то шаблон действия, какая-то заготовка действия. Если вы встречаетесь с какой-то нестандартной ситуацией, вы знаете, как вы это преодолеете, но у вас есть какой-то мотив. Если вы не можете свою яркость жизни оценить на состояние 4-8 в цифрах, опускаемся здесь в состояние 0,4, у вас состояние имеет одно преимущество, вы в этом состоянии можете долго, если это негативное, долго не находиться, то есть это, опять же, эмоциональные качели, то мне нравится, то не нравится, и здесь важно перенести упор на состояния, которые яркие, красочные, и не обращать внимания на то, что вас не радует или истощает. Итак, яркости жизни ответили на себя на вопрос. Состояние 8-10, да, вам присуще, не спускаемся ниже. 4-8, скорее всего, будет у большинства тех, кто смотрит это видео, и те, кто в какой-то жизненный период смотрит это видео и ищет вдохновение. Ваше состояние 0,4, у вас единственный путь – это рывок наверх, но я бы сказал, что гораздо лучше это пускай будет не рывок, а это тот темп, который для вас является более привычным. Это могут быть искусство маленьких шагов, это может быть какое-то глубокое переосмысление того, что произошло в вашей жизни, или пускай это будет рывок, если рывок для вас это тот шаг, на который вы способны и у вас накопилось. Итак, мы заполнили все 8 сфер, посмотрели свои цифры, и теперь отложите, пожалуйста, ручки, карандаши и оцените свое состояние, выслушав текст. Колесо жизненного баланса состоит из 2 полусфер. Первая полусфера идет через одну. Это отношения, семья, здоровье, спорт, деньги и духовный рост и творчество. В этих сферах нужно обязательно находить возможность перейти в стабильное состояние, потому что на них строится основной базис вашей жизни. То есть, если вы по каким-то причинам или воле обстоятельств зашли в какие-то отношения, пожалуйста, их развивайте. Развивайте эти состояния, искренне делясь со своим любимым человеком, с любимой женщиной, своими планами на жизнь. Возможно, вы испытаете эмоциональные качели, что вашему партнеру или партнерше будет нравиться ваши планы или не нравится, но в любом случае это вариант их обсудить. Если вы достигли какого-то согласия, вы можете смело приступить к их реализации. И когда вы перешли к реализации, вы ближе к состоянию 4-8. Состояние 4-8, когда вы совместно что-то много делаете. Состояние 0-4 много переживаний, мало действий. Состояние 4-8 много действий. Эти действия приводят к тому, что вы из того, что запланируете, чего-то достигаете. Может быть, с тем результатом, который вы хотели достичь, или с тем эмоциональным состоянием, которое получили. Но в любом случае это совместные переживания, они укрепляют ваши отношения. И хорошо, если ваши отношения перешли в здоровую семью. И о своей истории успеха, если у вас это получилось, обязательно напишите в комментариях.
Следующая важная сфера – здоровье и спорт. Если у вас возраст уже больше 30 лет, эта сфера является второй самой важной, потому что вы уже настолько приобрели свой жизненный опыт, настолько уже владеете профессиональными навыками, что вы уже больше начинаете задействовать свой организм чисто физически, и здесь очень важно понимать его пределы, и еще очень важно организму дать возможность восстанавливаться для того, чтобы вы могли реализовать свои планы. Следующая сфера денег находится по диагонали от отношений и семья, и очень важно, что если у вас развиваются отношения, чтобы деньги росли также пропорционально, потому что зарабатывать деньги, испытывая вдохновение от любимого человека, это очень классное состояние, то есть они зарабатываются легко. Почему? Потому что деньги приходят на цель, если цели нет, деньги приходят на жизнь. Есть вот такой закон. Если кто убедился, что он работает, пожалуйста, напишите в комментариях. Если кто-то считает, что у него есть другие аргументы в пользу этого высказывания, пожалуйста, тоже напишите в комментариях, они нам будут очень интересны. Следующая сфера, которая важна, это духовный рост и творчество. Здесь важно говорить о ваших ценностях, которыми вы руководствуетесь в жизни. Чем больше ваша и грандиознее цель, тем легче вам на нее ориентироваться в тяжелых передрягах судьбы. И здесь нужно понимать, что физическое здоровье и душевное здоровье, они тоже находятся по диагонали. И здесь вот именно сфера духовного роста и творчества, она всегда будет стимулировать вас к хорошему физическому состоянию. То есть вы будете быстрее выздоравливать, быстрее восстанавливаться, и легко мобилизироваться для выполнения того, что вы задумали. Еще раз напомню, что колесо жизненного баланса – это для того, чтобы реализовывать то, что вы задумали, а не реализовывать то, что вам предлагают вовне, пускай даже со многим из того, что вам предлагают, вы согласны. То есть должен быть баланс между пользой себе и пользой окружающим. Следующая полусфера, она называется вторая. Это друзья и окружение, личностный рост, карьера и бизнес и яркость жизни. Это так называемые состояния вторичные. Они тоже очень важные, но на разных этапах жизни будете к ним обращаться больше и больше. Когда 4 состояния выделены в одну плоскость, немножко проще планировать свои действия, немножко проще выравнивать баланс. Давайте попробуем на примерах разобраться. Итак, у вас есть друзья и окружение, у вас есть классные идеи, вы ведете активный, общительный образ жизни, друзья и единомышленники появляются, их нужно каким-то образом сегментировать. Их проще сегментировать по тому, чего они хотят в этой жизни, то есть вы всегда можете с экспертами построить отношения с точки позиции, чего можно достичь, то есть исходя из их опыта, чего они достигли, сколько на них времени ушло, и если вы попробуйте что-то из их опыта применить применительно к своей жизни, вы заметите, что вы этого результата можете достичь значительно быстрее. Поиск единомышленников всегда идет по уровню комфортного взаимодействия. У нас взаимодействие идет и как в бизнесе, в карьере, так и друзья по интересам или те, кто живет рядом с вами. Всегда есть точки и критерии взаимодействия. Если отношения выстраиваются легко, это очень замечательно. У вас хорошая экосистема. Если что-то пошло не так, всегда есть возможность договориться или для себя понять, чем вы можете быть полезны для своего окружения и чем окружение может помочь вам, если у вас возникнет в этом необходимость. Следующая сфера – это сфера личностного роста. Сфера личностного роста – это ваш доступ к открытой или закрытой информации о том, что есть в вашей профессиональной деятельности, то, что вы хотели познать, но не могли, потому что были заняты реализацией своего жизненного плана. Или у вас появились дети, и у вас появилась отличная возможность еще раз окунуться в атмосферу обучения, познания этого мира. И у меня большое желание вам пожелать самого большого вдохновения, потому что познавать мир – это прекрасно. И если у вас есть какие-то знания, пожалуйста, не пытайтесь их скрыть, поделитесь с кем-то из ближайших близких, родственников, друзей, детей. Эти знания являются не только полезными, но они являются мотиватором для людей, которые не имеют такой богатый жизненный путь, как у вас.
Следующая сфера – это карьера и бизнес. Здесь состояние всегда нужно стараться тянуть в сторону стабильного состояния, то есть пытаться всегда находить формы дополнительного заработка, формы построения собственного бизнеса. Потому что если вы понимаете, что у вас появляется возможность построить собственный бизнес, это не противоречит вашей задаче или обязанности, или возможности работать в каком-то стране или в другой стране. То есть сейчас колесо жизненного баланса для чего нужно? Для того, чтобы мы могли совмещать многие вещи, которые в спонтанном исполнении невозможно. То есть если вы немножко поразмышляете над собственным бизнесом, пускай не очень большим, таким гармоничным, управляемым вами, то вы поймете, что это вполне возможно, вполне выполнимо. Следующая сфера – это яркость жизни. Яркость жизни – это те моменты, те праздники жизни, которые вы планируете. Это не только отдых пассивный, это, как правило, и активный отдых. Это те впечатления, которые вы можете сами получить от этой жизни. Но самое главное, если вы помните о своих состоянии нужно искать метод или способ нахождения в состоянии 8-10, когда вы сами являетесь источником хорошего настроения для окружающих, вы являетесь источником того, что вы все, что вас окружает, делаете там лучше, эстетичнее, гармоничнее. Итак, мы сегодня заполнили колесо жизненного баланса, немножко поразмышляли над разными сферами. Шаг номер 2 – это посмотреть те состояния, которые у вас находятся ближе к 8-10. Если вы нашли эту сферу, вы должны понимать, что эта сфера будет вас вдохновлять на другие сферы. Не нужно сейчас прямо сразу начинать с сферы 0,4, которая вас тревожит. Я нахожусь в таком состоянии. Как так? Надо здесь срочно исправлять. Не нужно ничего срочно исправлять, нужно понимать следующее правило. Мы всегда начинаем выравнивать состояние, сфера номер 1 – это отношения и семья. И идем против часовой стрелки до яркости жизни. Многие спрашивают, почему так нужно делать, но давайте идти методом житейской логики. То есть вы отношения и семья, и выстраиваете сферы по часовой стрелке, и к чему это приведет. Это приведет к тому, что вы, распределяя свое время, будете очень много тратить времени на отдых, на впечатления, на попытку познать мир через эмоции, и у вас остальные другие сферы, которые находятся дальше, у них будет недостаток времени. То есть, если мы идем против часовой стрелки, мы правильно распределяем время. Если мы идем от яркости жизни, мы ведем, может получиться такая ситуация, не обязательно, кстати, у вас, но она может быть. То есть мы, распределяя времени, придем к тому, что у нас на здоровье и спорт не будет, на ваше личное здоровье и спорт не будет хватать времени, и вы друзьям и своему ближайшему окружению не сможете уделить то время, то есть и у вас не будет этой поддержки, и, соответственно, не получив здесь поддержки от тех сфер, которые нужно реализовывать, яркость жизни, будет постоянно в состоянии 0,4, то большая-большая радость, то эмоциональное истощение, но это неправильный путь. Такой путь возможен, но неправильный. Итак, мы идем в состояние, выравниваем отношения семья, потом выравниваем состояние друзья и окружение, здоровье и спорт, личностный рост. Для тех, кого пугает такой объем работы, предлагается более упрощенный путь, используя метод полусферы. То есть мы выравниваем состояние отношений и семья, потом выравниваем свое состояние в здоровье и спорта. Обязательно не забываем про деньги, потому что здесь все просто и понятно, сколько заработали, сколько потратили. И не забываем про духовный рост и творчество. То есть здесь вы чувствуете себя хорошо физически, здесь вы чувствуете прилив сил, здесь вы имеете точку опоры, и здесь ставьте грандиозные цели, и деньги будут для вас понятно, как они зарабатываются. Возможно, сложатся такие условия, или вы найдете тех единомышленников, которые помогут вам очень быстро получить дополнительный доход и реализоваться в сфере инвестиций. Дальше мы выравниваем следующую сферу: друзья и окружение, личностный рост, карьера и бизнес, яркость жизни. И друзья и окружение – это тот потенциал, потому что, скорее всего, вы будете окружены теми людьми, которые больше стараются вам помочь, или, возможно, вы достигнете такого состояния, что
вам нужно приобретать новых друзей, потому что вы находитесь в другой стране, вы находитесь в другой как бы сфере, или вам нужно искать людей, которые разделяют ваши жизненные ценности и вместе с вами готовы быть и в радости, как бы и в горе, реализовать совместные проекты. И здесь основной критерий, правильно вы подобрали друзей и окружение, это препятствия или трудности. Если вы столкнулись с препятствиями или трудностями, и вас эти трудности мобилизуют, друзья и окружение предлагают вам свою помощь посильную, и вы чувствуете от них поддержку, значит, у вас все правильно сложилось. Если друзья и окружение в состоянии трудностей или там каких-то неприятностей в жизни вас начинают напрягать, упрекать в том, что вы сами виноваты, мы вам говорили, это состояние 0,4, вы неправильно выбрали как бы свое окружение, вам нужно как бы понимать, что, скорее всего, эти друзья, окружение, знакомые от вас ожидают какой-то большей поддержки, но для них начинается паника, когда у вас становится все плохо, непонятно. Они не знают, чем вам помочь, они не знают, чем они могут вам полезны, то есть больше эмоций, мало действий. Итак, следующая сфера – это яркость жизни. Здесь это комбинация труда и отдыха. Выбирайте для вас комфортное время, когда вы хотите отдохнуть. Выбирайте один раз в год время осознанно, когда вы планируете набраться новых впечатлений. Выбирайте время для отдыха так, чтобы вы набирали сил. То есть здесь, чем больше у вас спланировано в яркости жизни, тем больше времени у вас появится для реализации ваших планов и намерений. Итак, посмотрите внимательно на время, сколько мы потратили на колесо жизненного баланса. Заполнение колесо жизненного баланса или его мониторинг, или понимание, каких изменений вы достигли, нужно делать регулярно. Я рекомендую это делать один раз в месяц, не обсуждать, не пытаться найти там что-то плохого при диагностике ежемесячной, а на протяжении полугода посмотреть, что изменилось в сторону управляемости этими состояниями. Вот если вы колесом жизненного баланса начинаете заниматься только сейчас, вам нужно понять, вот, что из изменений для вас управляемо, то, что вы как бы делаете легко и получаете как бы результат, где есть единомышленники, которые помогают достичь этого результата. Ну и самое идеальное, если у вас будет за год 12 диагностик, то есть у вас есть 12 листков блокнота или просто отдельных листков, где вы написали все состояния, и вот уже на протяжении года, когда вы уже понимаете, какие состояния у вас были на протяжении года в каждой из сфер, вы можете уже более тонко почувствовать колесо жизненного баланса, о всех инструментах, которые есть в вашем распоряжении, мы рассказываем на нашем YouTube-канале. И вот рассказав теоретическую часть, мы постараемся вам дать и практическую часть, когда вы можете уже четко понимать, у какого инструмента есть какие возможности, какой эффективностью они обладают применительно к вашей ситуации. Ну и если вы уже колесо жизненного баланса научитесь использовать, естественно и хорошо, но мы были бы вам признательны, если вы о своем умении колеса жизненного баланса расскажете своим друзьям, знакомым. Вдвойне будет приятно, если порекомендуете наше видео. Желаю всем хорошего дня, хорошего настроения. Делайте диагностику колеса жизненного баланса регулярно, ежемесячно, и заметите, что на протяжении года у вас будут изменения в сторону реализованных ваших планов. И мы желаем, чтобы ваши планы были грандиозные, чтобы ваша яркость жизни говорила о том, что вы на правильном пути. Всего хорошего.